Друзья, всем привет! Сегодня у нас на календаре 2 марта. Вчера вышла заключительная часть нашей морозной рыбалки. Вы посмотрели, как мы морозили втроем. Я, Саня, Серега. Как мы жили в избе, как мы не пытались, даже ловили хариуса при таком морозе. Ну и скажу вам так. После тех морозов у нас, как приехали домой, было 2-3 дня просто изумительной погоды. Это где-то минус 20, потом минус 17. Просто была изумительная погода, солнышко, безветренное. Можно сказать, после 40 это было просто тепло. Но мы были дома, мы занимались монтажом роликов. Все, с монтажом закончили, выпустили заключительную серию. И это значит, что скоро, очень скоро мы поедем на новую рыбалку, у нас будет новый выезд. И спешу поделиться, друзья, с хорошей, очень хорошей новостью. Вчера мне пришло сообщение, что мой ураган готов, его собрали. Он буквально не вчера, так сегодня уже отправили документы в транспортную компанию. Транспортная компания загрузит мой ураган, привезет до города Ухты. И в конце этой недели или в субботу, ну максимум в начале следующей недели, я уже поеду за новым ураганом. И очень скоро мы увидим. В общем, что увидим, то увидим. Это будет очень скоро, друзья. Это хорошая новость. Это значит, что у меня опять будет техника. И со своей техникой я могу ехать в любое время, тогда, когда я захочу. Ну а сегодня мы собрались еще и по такому случаю, что вот, мне пришла посылочка опять же от Ирины Барановой. Огромное тебе, Ира, спасибо. И здесь, я уже знаю, что находится. Здесь находится просто супер снасти. Я уже знаю, потому что она мне высылала фотографию. И очень скоро мы их будем испытывать на наших водоемах. А для начала давайте же посмотрим, что мне отправила Ирина Баранова из города Санкт-Петербург. Все хочется сказать Ленинград по старинке, но это уже Санкт-Петербург. Вроде мал пакетик, но очень и очень дорог. Во-первых, это не покупное, это сделано все своими руками. Ирина сама изготавливает мушки. Мушки мушками, но я попросил Ирину, говорю: Ира, сможешь вот так сделать мне чертиков? Потому что я как бы и смотрел, и наслышан, и в комментариях мне писали, а почему на чертика не пробуйте? Так вот, я скажу вам, что у меня просто их не было. У меня было что-то похожее на чертика, но он был очень легкого веса. О, красотень, красотень. Так, сейчас, конечно, вы это издалека не увидите, но обязательно все это приближу. Так, вот здесь у нас вот такие вот нимфочки, всякие разные. Сейчас я их специально так вот достану сюда. Это какое сокровище. И вот они эти чертики с бусинками. Эти бусинки, впрочем, светятся, ну как сказать, светонакопительные, вот так скажем правильно. Есть чуть больше, есть чуть меньше. Вот. Вот такие вот чертики. Вот раз, два, три. С красненькой бусинкой, крупные. 4 с красненькой. Одна с зелененькой. Так, это у нас нимфочка. И вот такие вот маленькие чертята. 3, 4, 5 таких. 5 таких. Вот еще один муравейчик. Так. Тут у нас 3 беленьких шарика. 2 зелененьких, как они называются, кошачий глаз. Так. Сейчас я возьму камеру и вам покажу обязательно. И так, еще один пакетик. И в этом пакетике у нас крючки. Вот такие вот
крючочки. Вот сколько у меня крючков теперь. Все. А теперь давайте посмотрим это поближе. Вот такая вот красота. Вот это нимфочки. Вот такие вот нимфы. И вот такие вот чертики. 5 покрупнее, 5 поменьше. Будем пробовать. Обязательно мы их будем пробовать на наших водоемах. И вот такое вот огромное количество всяких разных крючков, что мы тоже будем вязать продольники и все такое. Так что, Ирина, огромное спасибо тебе за очередной подарок. И вот теперь у меня просто огромный запас вот таких вот замечательных комариков. Я даже не знаю, как они называются, но просто суперские нимфы. Спасибо. Теперь мне этого хватит надолго. И будем надеяться, что больше рвать крупные хариусы у меня не будет. Потому что буквально сейчас я вам покажу, как я смонтирую прямо вот сейчас вот на камеру эти снасти. Вот вчера прикупил 2 удочки. Сходил в магазин, купил 2 удочки. Вот такой, с теплой ручкой, все. Вот. Кивки силиконовые у меня были, потому что, видите, вот это, кстати, оборванная удочка, которую вот сейчас на этой рыбалке оборвал крупный хариус. Вот эти силиконовые кивки не замерзают на морозе. Но надо смотреть, когда покупаете, если есть возможность в мороз просто выйти и посмотреть. Некоторые кивки просто становятся как кембрики, они не загибаются. Вроде в тепле они как типа силиконовые, но на морозе вот эти точно силиконовые. Они мягонькие, хорошенькие. А вот это я даже не помню, я брал их, они с виду это. Ну, посмотрим, потому что у меня нет в наличии других. Если они на морозе не будут загибаться, они просто, ну, фигня будет полная. Ну, поставим пока эти 2 кивка, а там видно будет. Так что прямо сейчас давайте приступим к изготовлению, ну, к монтажу, так сказать, удочки. И посмотрим, как я монтирую. И купил еще вот 2 лески. Одну леску купил 0,18, вторую 0,16. Вот такая флюорокарбоновая леска по 30 метров. Вот такая вот. Видно, нет? В общем, стоит она у нас 60 рублей. Леска флюорокарбон. 0,16 у нас тест 5,8 килограмм. 0,18 с тестом у нас. С тестом 6,5 килограмм. В общем, на основную леску у нас пойдет леска 0,18, а поводки с нимфочками, отводной поводок, я сделаю с лески 0,16. Ну что, приступим? В общем, как я вам говорил, леска флюорокарбон 0,18 с тестом 6,5 килограмм. Чтобы вас не задерживать, он 30 метров ровно разделил на 2 удочки. Получается по 15 метров на каждую. Кто-то мотает все 30 метров. Для наших глубин я считаю, ну, самое большое там 5-6 метров. Это если где-то ямка на озере. Но пусть 8-9 метров, не больше. Ну и запас там на обрывы, там на замену мормышек. Тудым-сюдым 15 метров за глаза, я считаю, большего не надо. Так что одна катушка у меня идет на 2 удочки. И приступаем.
В общем, выбрал я вот крупненькие чертики, вот эти. Одного чертика с красной головкой, одного с зеленой. Повторюсь, они светонакопительные. Если выключить свет, сейчас вам покажу. Видите? Сейчас не так темно, но в темноте они вообще горят вообще идеально. Так что подо льдом в темной воде, если фонариком подсветить, они будут еще, эти шарики, и светиться. Ну что, и две такие вот, два муравья выбрал. Один красный муравей, один черный муравей. Посмотрим, на которого будут брать лучше. Сейчас я вам покажу, как я привязываю все это хозяйство. Муравьев можно привязывать как на отводной поводок, также можно привязывать просто на основную леску. Сейчас мы сделаем и так, и посмотрим, как будет брать лучше. Для этого вот берем нимфу, продеваем с внутренней стороны и пока оставляем на леске. Привязываем. Так, это черный муравей. Давайте, пусть он будет у нас с зеленой головочкой, черный муравей. Красный будет у нас с красной головочкой. Нет, я, наверное, сделаю просто вот так вот петлю. Она будет крепче держаться. Вот такая петля обыкновенная. Потому что сам крючок, сама проволока толстая. Раз, два. Двойной узел, чтобы не развязывался. Вот обыкновенный двойной узел. Смочим. Затягиваем. Все. Затянули. Лишнее обрезаем. Вот так получилась у меня обыкновенная петля. И теперь просто берем вот эту петлю. Все. Просунули. И вот так вот. Все, наш чертик висит. Никакого волшебства. Да, здесь леска получается у нас немного толще, двойная леска, с одной стороны. Но с другой стороны, всегда можно в любой момент, во-первых, без всякого труда поменять. Она в петле висит. Чертик, если не клюет, повесить мормышку другую или еще что-нибудь. Но я так думаю, на него клевать должно обязательно. И теперь что мы делаем с этим муравьем? Вот у нас он гуляет сам по себе по леске. Отмеряем 20 сантиметров примерно. Ну и еще сантиметров 5. Так. И что я делаю? Можно сделать обыкновенный узел, так же как двойной. Но скажу вам сразу, это ненадежно, они лопаются. И надо сделать так, чтобы как бы узел не перехлестывался. В интернете есть много вариантов всяких вязкоузлов. Я просто так вот делаю. Видно будет, не видно. Петля. Убираю. Все, у меня петля снизу получается. Здесь мы просто вот так вот делаем. Раз, два, три, 4, 5, давайте 6, вон. И в эту петлю просовываем нашего муравья. И затягиваем. Я понимаю, чтобы хорошо было видно, надо было... Все. Вот, наш муравей затянулся, и теперь он никуда не денется. Чтобы хорошо было видно, надо это все показывать на толстой веревке, но
Я надеюсь, не я один так вяжу. Крючок у нас сверху. Расстояние получается у нас 25 сантиметров одна. Но 20-25 вроде нет. Теперь вот посмотрим, как это будет все играть. Вон. Скажем, так, видно, нет, вот. Вот. Я стучу чертиком по дну. Течение, скажем, надувает вот этого муравья. Когда я чертика ложу на дно, в это время течение будет вот так вот ложить его, он будет натягиваться. И я мелким подергиванием этот муравей будет толще воды дергаться. Я могу поиграться самим чертиком, вот так вот по дну постучать, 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 раз оторвать. Постучать, постучать, раз оторвать. Постучать, дать слабину, у нас муравей натянет, сделает натяжку течением, сам муравей вот будет так вот толще воды играть. Вот это мы сделали, привязали муравья без отводного поводка прямо на леску. Так, все, у нас одна удочка смонтирована. Теперь покажем. Вторую сделаем с отводным поводком. Для этого все делаем то же самое. Цепляем. Так, сейчас. Отводной поводок сделаем с лески чуть потоньше, 0,16, потому что в случае зацепа пусть лучше оборвется поводок, чем само основание. Так что основание у нас, это мы привяжем отдельно. Давайте сначала делаем все то же самое. Обыкновенная петля с двойным узлом. Раз. Ваш, ну где ты? Обыкновенный двойной узел. Вот он у нас двойной узел. Ну, в общем, то же самое. Все. Чертик у нас привязан. Висит в петле. Тут регулируем это. Силиконовый хлыстик мне, ой, кивок больше всех нравится. Идеально работает. Не замерзает, не ржавеет, не ломается. Больше всех мне нравится. А тут мы сейчас сделаем такую же петлю, как и там. И в эту петлю повесим отводной поводок. Также 20 сантиметров, примерно 20-25. Сейчас видно, не видно, не знаю. Я даже не знаю, как это узел называется. Раз, два, три, 4, 5, 6. И в эту петлю, что образовалось, просовываем леску. И у нас получается вот такая вот петелечка. Смачиваем. Слишком у нас маленькое что-то получилось. Ну ладно. Переборщил. Надо, чтобы она немножко больше вышло, но вот так вот сделаем. Вот так вот. Все. И теперь вот эту петелечку, вот у нас сколько здесь получается, 20, ну также 25 сантиметров. Сделаем отводной поводок, тоже сантиметров 15-20 где-то, отводной поводочек с лески 0,16. И сюда мы уже повесим нашего комарика. Так. Леска флюрокарбон. В принципе, я на нее рыбачил, рвется. 0,18 практически мне, наверное, даже не обрывало, если только один раз. И то потому, что долго не перевязывался. А так, эта леска надежная. Не шибко дорогая. Сколько она? 60 рублей только стоит. Но
Нормально. Блин, не вижу. Так, просунули. И все то же самое. Раз, два, три, четыре. Петлю. Блин, не вижу. Крючки можно привязывать кто как умеет, кто как любит. Это не принципиально. Я вяжу так. Не знаю, где я взял эти крючки, может быть, где-то когда-то на просторах интернета. Вот это держит. Вот такой узел, потому что проволочка тонкая, она держит. А где толстый крючок, она не держит. Узел развязывается. Вот лучше с петлей. Так, ну вот. Поводок длинный не делаем. Я делаю кто как. Вот 20 сантиметров. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вполне достаточно. Себя уже поймал он. Так что крючок острый. Первый я клюнул. Так, вот так вот делаем. 20 сантиметров. 20 сантиметров это вот ширина от расстояния от большого до среднего пальца. И тоже делаем обыкновенную петлю, двойной узел. Раз и два. Все, у нас еще поводок длинный получился, вернее петля, но ничего страшного. Затягиваем, лишнее отрезаем. И теперь у нас получился вот такой вот поводочек, отводной поводочек с красным комариком. Вот таким вот красненьким комариком. Один комарик у нас будет черненький, один у нас будет красненький. Так, теперь вот этот полученный у нас поводок с петлей закрепляем на основной поводок методом петля в петлю. Петля, продеваем. Все. Вот у нас получилась вот такая снасть. Надо было, конечно, поводок сделать покороче. Вот так, чтобы был. Я, наверное, сейчас его переделаю, но принцип понятен, да? Потому что так они будут путаться, я так думаю. Да, сделать надо покороче немного. Чуть-чуть покороче. Принцип тот же самый. Если там у нас вот играла прямо на основной леске, здесь она будет у нас вот так вот на отводном поводке. Здесь мы стучим по дну, скажем, чертиком. А это у нас толще воды играет комарик. Вот такие снасти у нас. Ну и вот еще третья удочка, которая в последнем на крайней рыбалке у нас оборвал крупный хариус. Здесь тоже у нас была тяжелая мормышка, красненькая тяжелая мормышечка была. И, не, черненькая была, божья коровка у нас, да. И на отводном поводке был муравей, комарик, если честно сказать, я их путаю. Вот. И на узле он у нас лопнула. Так-то леска она очень крепкая, 3D вот так вот, напрямую, а на узле, получается, она рвется. И сюда мы без всякого отводного поводка, без всякой нимфы, чтобы просто на петлю я повешу этого чертика. И посмотрим, потому что если, ну, как сказать, сам чертик, по идее, тоже должен неплохо работать. С отводным поводком, с этой нимфой, много плюсов, множество. Больше шансов, что поймаешь хариуса. Но единственный и, кстати, немаленький минус, это то, что нимфа может закрепиться об лед. И тогда вот печалька получается, когда у тебя снизу бьет хариус, а у тебя верхняя зацепляется. В лучшем случае не сразу, но ты поймаешь, а в худшем случае будет сход.
или еще что хуже, будет обрыв. Вот, бывает и так. Ну все, это также петля в петлю, не петля в петлю, а в петлю просто продеваем и закрепляем. Все. Тут у нас получается двойная леска, но ничего страшного, зато будет покрепче. Все. 3 удочки мы оснастили. Ну это ладно, это была у нас просто вот чертик от Ирины Барановой. И вот эти 2 удочки у нас получается. Здесь я поводок сейчас это сделаю покороче. Здесь у нас муравей на основной леске. Так что ураган у нас скоро будет на месте. Скоро будет, ну, максимум через неделю. Я так думаю, пораньше, если получится. Поедем на рыбалку и обязательно испытаем эти снасти. Как-то вот так. Спасибо, Ирина, за, еще раз скажу, спасибо за нимфы, спасибо за чертиков. Наконец-то я их дождался. Давно хотел попробовать, так что будем пробовать с вами вместе. Встречаемся на рыбалке. До встречи на канале Коми Рыбак. Всем до свидания, всем пока.